Здравствуйте, друзья! Вот и пришла зима. Самый, что ни на есть настоящий декабрьский день, и за окном потихоньку кружатся снежинки. Вот такое снежное покрывало. Вчера была метель, но с приходом зимы, холодных дней, начинается у нас проблемы со здоровьем, а именно простудные заболевания. Как избежать этого? Как избавиться от проблем, возникших с наступлением холодов? Прежде чем поделиться с вами своим опытом избавления от простуд, прочитала огромное количество своих подручных материалов. Обратите внимание, это тысячная доля того, чем я располагаю. Но я подобрала старинные рецепты, секреты знахарей, то есть те рецепты, которые дошли к нам из глубины веков. Запасы именно от простудных заболеваний. Конечно, это далеко не все. Липа, листочки липы. Это мед из одуванчика. Собирать мы в этом сезоне не собирали. Это прошлого лета. По вкусу напоминает натуральный мед. Ферментированные листочки малины. Сама малина, 5-минутка. Айва, кладезь витаминов, в первую очередь витамина С. Известный натуралист Кнейп рекомендовал больным с высокой температурой наполнить ванну холодной ледяной водой и стоять в ней ровно 1 минуту, ни больше, ни меньше. Затем, надев шерстяные чулки, непрерывно и быстро ходить по комнате в течение, важно, 15 минут, потом ложиться спать. Доктор описывает такой случай, что обратился к нему пациент с жалобой, что стоял в холодной воде и ничего не помогло. На вопрос: вы стояли в холодной воде 1 минуту? Не только 1, целых 5 минут простоял, ответил жаловавшийся. На лице Кнейпа отразился ужас. Другой пациент, имея высокую температуру, налил в ванную холодно-ледяную воду, простоял минуту, как полагалось, но не стал утруждать себя хождением по комнате, а сразу лег в постель. Надо верно следовать рецептам. В этой же книге есть 9 очень ценных знахарских средств от кашля. От продолжительного кашля следует натереть грудь сухой суконной тряпкой, затем втереть досуха внутреннего свиного сала или топленого масла. Если есть, прибавить сосновое масло. Следующий. Взять ржи, овса и ячменя в равных долях, добавить цикорий, чуть-чуть очищенного горького миндаля. Можно купить. И пить это как обыкновенный кофе. Можно пить с горячим топленым молоком. Следующий рецепт. Кипяченый сок репы с сахаром или медом, лучше с медом, также очень полезен при врачевании боли в груди от простуды и кашля. Доза: 2 чайные ложки 3-4 раза в день перед едой и на ночь перед сном. Следующий рецепт. Изрезать на мелкие кусочки и вскипятить 10 луковиц и 1 головку чеснока в непастеризованном молоке до тех пор, пока лук и чеснок не станут мягкими. Добавить немного сока, мяты и меда. Доза: по 1 столовой ложке в час в течение всего дня. Еще один. Гоголь-моголь. Яичные желтки, взбитые сахаром и ромом. Натощак. Смешанный сок редьки или морковки с молоком и медовым напитком. Половина сока и половина молока или медового напитка. Доза: по 1 столовой ложке 6 раз в день. Смешать 2 столовые ложки свежего непастеризованного сливочного масла, 2 желтка свежих яиц, 1 чайную ложку пшеничной муки и 2 чайные ложки чистого меда. По 1 чайной ложке много раз в день. Весной от кашля очень полезно пить березовый сок или сок кленового дерева с молоком. При первых признаках простуды надо выпить полстакана воды, в которой размешать 5 капель йода. Затем, если промочены ноги, натереть их водкой и надеть сухие чулки.
Хорошо поставить на грудь и спину несколько сухих горчичников, на ночь протереть тело спиртовой настойкой можжевельника или березовых почек. Перед сном можно выпить полстакана вина из черной смородины и полстакана горячей воды. Через час, как правило, больной пропотеет, тогда надо сменить белье и повторить дозу. Если жар к утру все-таки не проходит и простуда чувствуется во всем теле, то лучше обратиться к врачу. Когда лихорадка высыпает на губах и в носу, надо примачивать ее несколько раз в день спиртом или одеколоном, но не мазать глицерином или цинковой мазью. Бразильский способ лечения кашля. Протирает через сито несколько очень спелых бананов и отпускает массу в горячую сладкую воду. Из расчета 2 банана на чашку. Пить полученную смесь горячей. Вскипятить стакан свежего молока с 2 высушенными желтыми винными ягодами. Выпивать 2 раза в день по стакану после еды в горячем виде. Я о кашле. Лечение пойдет быстрее, если вместо воды или чая пить отвар из земляники. При гриппе полезно принимать спиртовую настойку листьев эвкалипта. 20 грамм сухих измельченных листьев залить спиртом и настаивать 7-8 дней. Процедить, отжать и принимать по 20-25 капель. Народное средство от насморка. Это годится для более взрослых. Вдыхать нюхальный табак поглубже, чтобы он через носоглотку проходил в рот. Несколько понюшек и насморк прекращается. Хорошо помогает также и промывка носа просто чистой водой. Воду комнатной температуры зачерпнуть рукой и втягивать поочередно одну и другую ноздри, чтобы вода проходила в рот. Еще один рецепт от насморка. 15-20 грамм полыни настаивают на полулитре водки не менее 24 часов. Настойку принимать 3 раза в день по рюмке за 15 минут до еды и на ночь. Знахари и сибирские крестьяне зачастую врачуют жестокие простуды сухой горчицей. Ее насыпают в чулки и ходят так несколько дней. При налетах и особенно при нарыве в горле можно использовать симпатическое средство. Мелко искрошить чеснок, положить скорлупу грецкого ореха и привязать минут на 20 между указательным и большим пальцем той руки, на стороне которой в горле есть нарыв. Можно просто привязать небольшой кусочек чеснока, но без скорлупы. В России истори больным ангиной, дифтеритом привязывали на горло свежие листья капусты, а сверху накладывали ветошь. Это очень хорошо задерживает развитие воспалительного процесса. При налетах на гландах полоскали горло керосином солью, но не часто. Очень распространено полоскание настоем цветков ромашки, а еще лучше ромашки и липы. 3:2. 20 грамм сбора заваривают стаканом кипятка и настаивают 20 минут. Настоем василька лугового лечат даже хроническую ангину. Сушеный инжир поварить в молоке 4-5 штук на полстакана молока. Выпить молоко и съесть инжир перед сном. Мне осталось только пожелать всем здоровья.